Привет, друзья! Сегодня вас хочу познакомить со своей новой подружкой. Вот такой вот пенкой для умывания увлажняющей. Девчонки, это прям вот вау-эффект. Нежная, нежная, она легкая, нежная, достаточно хорошо пенится. Пена такая пузырчатая прям. И самое главное, то что очищение до скрипа, вот на самом деле. Шикарный продукт, при этом бюджетная цена. Ну, а состав у нас, смотрите, сок алоэ, молочная кислота. Что она у нас делает? Успокаивает, бережно очищает кожу, делает ее гладкой, ровной, предотвращает образование черных точек. Короче, для любого возраста кожу совсем не стягивает. В общем, супер эффект и очень бюджетная цена.